Привет! Долго собиралась записать это видео. Выбирала покороче информацию какую, но не выбрала и решила, как пойдет, так и пойдет. Я о том же самом своем проекте, который называется «Судьи кто?». И пришел мне в голову метод из НЛП, он называется ТОТ, такие большие латинские буквы, ТОТ. Принцип очень интересный, он применим к нашей жизни, и мы просто не отдаем себе отчета, а на самом деле в процентах 80 случаев, когда мы ставим какую-то цель, мы не понимаем, что, применив этот принцип, мы можем, в случае, если мы не достигли той цели, которую мы намечали себе, мы можем порадоваться, а мы расстраиваемся. И вот такой принцип полезный, он говорит о том, если коротко, да, об этом принципе. Если мы себе наметили какую-то цель и пошагово идем к этой цели, ну, то есть мы делаем шаги, первый, второй, шаги к цели своей, и как-то мы оказываемся не там, куда мы шли, то можно, остановившись, вот мы пришли куда-то, понимаем, что мы своей цели не достигли. И если мы не будем расстраиваться и отчаиваться в данной точке, куда мы пришли, а остановимся и проанализируем, что это за точка, куда мы пришли, посмотрим, чего мы достигли, не той цели, которую намечали, а какой, что произошло. Мы делали шаги, мы с кем-то познакомились, появились новые люди, появились какие-то новые, может быть, даже и навыки, да? Кто-то там закончил сколько-то курсов или какие-то годы обучения, или какую-то литературу прочитал. Ну, то есть не тот, что был в самом начале, до того, как сделал первый шаг в этом направлении. И тогда мы поймем, что мы чего-то все равно достигли. Вот такой метод. Почему он мне вспомнился? В связи с моим проектом «Судьи кто?». Я начала исследовать личности, да, личности. Я взяла психологов и стала вот так вот изучать. Прям, это опять список мой, я выбирала, да, Это, конечно же, не все, естественно. Просто те, кого я захотела выбрать и посмотреть, как они жили, чем занимались, какие у них были выводы о жизни вообще, не только как психологов, а как людей, да, о своей жизни. И потом я, значит, взяла, короткий анализ такой сделала, и потом я взяла писателей, журналистов, лекторов, религиозных деятелей, целителей каких-то, да, людей, которые занимались какими-то метафизическими, эзотерическими исследованиями, вдохновителей, в общем, совершенно разных тоже людей. Конечно же, я их брала по известным книгам, по их результатам. Вот. И вот тоже исследовала их жизнь. Я извиняюсь, сейчас паузу. Еще раз прошу прощения, пришлось прерваться. Да, вот, значит, что я говорила. Такой список у меня был, да, психологов, психиатров, психотерапевтов, но тех, которые возглавляют направления, серьезные люди, и также серьезные, но и с другой темы, наверное, да, с другой области. Тут и эзотерики, и философы, и метафизики, в общем, всевозможные, тоже знаменитые люди. Пока я собирала информацию короткую, то, что Википедия дает, или же там же искусственный интеллект сейчас задействован. То есть, как бы пока не концентрировалась на каком-то конкретном, пока общая информация. Ее, представляете, сколько? Много-много достаточно. Это очень интересно. Я не могла остановиться. Настолько интересные люди, настолько интересные книги,
какие-то идеи знаменитые. Никогда не знала, кто автор. Например, такого понятия, как комплекс неполноценности. Мы очень много говорим чего-то, но не знаем, кто автор. И теперь вот так изучая, получается, что ты удивляешься, узнаешь новые вещи, направления, новая мысль, например. И в психологии какие-то направления, которые мы не изучали. Так вот, родилась эта идея проекта у меня почему? Потому что я, когда услышала непонятное для меня такое название, как квантовая психология, не знала, что это такое, и стала изучать, что за такой термин, что это означает. И столкнулась с именами как будто бы знаменитыми, а я их впервые слышу. Да, Невил Годдард, Ронда Бёрн, Джозеф Мёрфи. И тут же в ленте появляются ролики психологов, кандидатов психологических наук. И я не всех знаю, больше тех, кого я не знаю, с критикой. С критикой. Одни неправильно говорят, те неправильно говорят. И вот почему я назвала проект «Судьи кто?». Потому что судить очень легко других, которые неправильно говорят. А что они предлагают? Нет, ничего, кроме того, что критикуют тех, кто неправильно учит людей. Неправильно учит людей. Это очень интересно. И теперь я в процессе того, как стала искать информацию как о психологах, так и о людей, занимающихся квантовой психологией, так называемой, поняла, что все имеет значение. И, как говорится в Библии, по плодам их узнаете их. Если у человека миллионные тиражи и масса благодарных почитателей, а как они почитателями стали? Они прочитали, перенесли в свою жизнь опыт этого человека и тоже изменили свою жизнь. И если это имеет место, да, миллионы тиражей, сотни тысяч почитателей и благодарных клиентов, то как можно критиковать этого человека? И за что? Да? В том-то все и дело. А судьи кто? Сейчас я уже не буду зачитывать. Я решила потихонечку, это будет даже так называемый просветительский проект. Буду потихонечку читать эти фамилии, имена этих людей, кто чем знаменит. И если кого-то заинтересуют конкретные личности, можно будет уже изучать не по Википедии, а изучать как положено, искать материалы об этом человеке и углубляться. Это очень интересно. Вот пока такое видео. Извиняюсь, я прервала видео, не попрощавшись. Так что до следующей записи. Пока. Всем пока. Привет. Полинка познакомила меня с многими площадками в окрестности их дома. И я открыла очень интересную, удивительную способность комфортно переносить ветер. Вообще-то я родилась в городе ветров, в городе Баку. Ветров, жары, мягкого асфальта. Обожала запах битума, асфальта, который свежий, такой асфальт. И когда идешь, даже не свежий, тот, что уже положен, он мягкий. И вот ветер, постоянный ветер. И в Баку он мне не мешал, я была ребенком. Но в тундре, на крайнем севере, я разучилась любить ветер. И ровно противоположное чувствовала. Активно не любила ветер. Например, в Ставрополе он мне мешал всегда, когда я приезжала. И вот тут я сижу на площадке, плюс 20, солнышко, периодические порывы ветра. Мне нравится. Спасибо, Полинка. И вот так приятно вокруг. Не любила я детские площадки, ветер. И тут что-то произошло. Нормально. Да, связи.